Ну вот, доездился, блядь. Подготовка идет полным ходом. Как-то так вот. Эта дорога идет к 13-й точке. Ждем помощь. Скоро Андрюха должен подъехать. Сейчас мы Андрюху забуксуем тут. Где-то наш Андрюха ездит. Не видно его что-то. Только слышно. О, помощь едет. С фарками Геленвагена. Пробуй. Все, Андрюха застрял. Вторая попытка. Моща, бля! Стоишь так? Да, вот подъеду чисто так вот. Вот она, блядь, 13-я точка. Ура! Я спасен, блин. Точка взята. Готовьтесь, ребята, точка номер 13. Андрюха возвращается. А ты как думал? Крыга он под колесами такая вот. Ну что, приключения продолжаются, блин.
Все. Маджахет, сволочь! Маджахет, я тебе это припомню еще. Вот этот Коробкин, блядь, как запрет кого-нибудь куда. Андрюха Бибизян, огромный большой Бибизян, лазит, Горил. скачет, горыл, от слова горылка. Моща! О!